никогда не забывайте, вот у меня была одна пациентка недавно, я ее послала к лор-врачу, и там типичную картину, это ларингоскопию провели, типичное огрубление, значит, с покраснением голосовых связок. Ну и понятно, я уже вам рассказала. Значит, иногда можно пробу такую провести. Атровент, у нас он исчез, атровент, тем более в жидком виде, но прыскаем атровент, и кашель проходит. То есть тут идет как бы ипротропиум-бромид, это холинолитик. Ну, чисто атропином вряд ли это поможет, но ипротропиум-бромид, он как раз тропность имеет к этим самым рецепторам, успокаивается этот кашель. Значит, ну вот этот ларинготрахеальный рефлюкс, то же самое примерно, да, сиплет, грубость голоса, хронический кашель. Значит, ларинготрахеальный рефлюкс считается проблемой верхнего эзофагиального сфинктера и возникает в положении прямо при физическом напряжении, и в отличие от гастроэзофагиального рефлюкса, там в нижнем пищеводном сфинктере. То есть как бы ларинготрахеальный рефлюкс – это верхний пищеводный сфинктер, гастроэзофагиальный рефлюкс – это нижний пищеводный сфинктер. Да? Ну и часто мы лечим симптоматически, допустим, итамет даем, да, итаприт, который действует на сфинктеры верхний и нижний пищеводный сфинктер, одинаково зажимает. А если мы дадим мотилию, то он только нижний зажмет, а верхний не тронет. Так, то есть здесь нужно смотреть, чем симптоматическое. Ну, это симптоматическое лечение. Худеть в основном нужно, потому что это много часто у полных людей. И вот то, что я вам сказала, это эритемы черполовидных хрящей, отек и воспаление глотки, наличие ларинготрахеального рефлюкса, да, и лечение эффективности. Конечно, даем ингибиторы протонной помпы, лечим как ГЭР, да, ГЭР фактически. Теперь, значит, кашель после вирусной или другой инфекции верхних дыхательных путей может продолжаться более 8 недель. Тогда мы уже думаем, а не хронический ли это кашель. И часто персистенция или продолжительный кашель свойственны микоплазме пневмонии, хламидофиле пневмонии и коклюшной инфекции бордотелла перtuссис. Иногда эти коклюшники кашляют месяцами, да? Вы таких, наверное, знаете, видели уже. Мы уже насмотрелись коклюша. Благодаря этим антиваксерам у нас теперь коклюша навалом. У всех надо подозревать коклюш. Иначе мы не вылечим. Это будет распространяться дальше. Особенно коклюш опасен для новорожденных. Да? Мы боимся, дети, маленькие дети, они могут погибнуть от коклюша. Он особенно опасен для детей до года. Поэтому мы вакцинацию везде проводим. Вот. Ну и, соответственно, конечно, сам этот по себе раздирающий кашель, он очень неприятный. Следующая причина после гастроэзофагиального рефлюкса и ларинготрахеального рефлюкса, следующая причина хронического кашля – это бронхоэктатическая болезнь, бронхоэктаза. Да? Бронхоэктаза, вы знаете, что это такое расширение и искривление бронхиального дерева, и приводит это к хронической обструкции. Разные причины бронхоэктатической болезни, часто это результат врожденной патологии, внутриутробных дефектов развития плода. Поэтому при беременности очень важно правильно питаться, чтобы не было недоношенности, часто у недоношенных и так далее. Да? Всякие дисплазии дыхательных путей, все это может возникнуть в результате недоношенности, малого веса. Малый вес при рождении – это фактор риска, да, по недоразвитию легких, потому что не хватает веса, прежде всего, не хватает, значит, что-то недоразовьется у младенца. Поэтому борьба с недоношенностью